причину, почему он здесь. Кто снится небезопасным, не себя смотрящим поперек волжи. О чем я говорю? Я в черном, сегодня я вынужден носить маскировку лица. А мой цвет до сих пор в секрете. Хранить молчание — это право подлеца. Завтра падут маски, завтра маски вспомнят свой цвет. Завтра люди поделятся на тех, кто падает вниз и кто летит вверх.